Поезда, уходящие в ночь, как поэты стартуют из окон, туда, где рождается дождь. На перроне стою, будто вкопан, и скорее хочу закурить. Ничего, так бывает, нахлынет. Вот любитель красиво пожить пролетает на черной машине на Васильевский. Дом твой подъезд? Нет, парадная. Грязные стены. Ты когда-то жила здесь, но здесь сердце каждого ждет перемены. Снова солнце. Распахнута дверь на змеином скелете пружине, словно филин в плаще свои две тащит шаркая ведьма Наина, и глаза поднимаются вверх, но не доходят до неба. Город снов и великих химер, как посыпавший голову пеплом, вдруг застыл, ожидая свой час, словно шепчет всему свое время, и за пазухой бомбу припас, грея темя Исаакия в шлеме. И зачем я хочу добрести до никем не назначенной встречи? Лето — это лишь время в пути, что в осенний приводит нас вечер. Я глаза закрываю на вдох и шепчу я на выдох. Все честно. Оглянулся. Не видно следов. Все неплохо, как в цоевской песне.